миллионов 420 тысяч рублей. Кроме того, ссылаясь на показания свидетелей Зеничева, Власовой, Самоновой, Печорина, Попова и Иванова в части обстоятельств предоставления возможности ознакомления с первыми экземплярами протоколов участковых избирательных комиссий по итогам голосования до того, как эти протоколы передавались уполномоченному сотруднику территориальной избирательной комиссии города Сыктывкара, а также то, что доказать причастность Шабашиной к совершению указанных действий суду представлено не было, а обвинение подсудимой в указанной части фактически основано на предположениях, что противоречит требованиям части 4 статьи 14 УПК РФ. Также исключил из объема предъявленного подсудимым обвинения указания на обеспечение Шабашиной ознакомления Чернова и доверенных ему лиц в здании, расположенном по адресу город Сыктывкар, улица Бабушкина, дом 22, с протоколами участковых комиссий об итогах голосования для доставления к территориальной избирательной комиссии города Сыктывкар и внесения результатов голосования в систему ГАЗ-выборов. В этой связи, а также с учетом того, что информация о ходе результатов проведения выборов носит открытый характер, ее распространение не только не запрещено законом, но и внесено к обязанностям представителей избирательной комиссии государственный обвинитель отказался от обвинения Шабашиной в части квалифицирующего признака получения взятки за незаконные действия. Исследовав в судебном заседании доказательства в их совокупности, суд находит доказанной вину Шабашиной в совершении преступления, предусмотренного частью 6 статьи 290 УК РФ в редакции федерального закона 3 2016 года номер 324 ТЗ, а именно получение должностным лицом, занимающим государственную должность субъекта Российской Федерации, личной взятки в виде денег за совершение действий в пользу взяткодателя, если указанные действия входят в служебные полномочия должностного лица, либо если оно в силу должностного положения может способствовать указанным действиям, совершенным в особых размерах. При этом сочетает необходимое применение части 6 статьи